Всем привет. Да, вот карта. Это автор. Ну, я там не было названия написано. Автора. Даже в игре не написано автора. Алло. Короче, ты можешь бегать? Да ёпалось это. Чё у тебя такое? What the fuck? Обнови еще раз. Короче, заново писать надо. Опять проблемы. А я нет. Сейчас. Да, 51. Точка 95, точка 98. Артём, не выходить из этого лобби-то, который старый. Девяносто 8 и 2, 7. 56. Мне походу выходить надо. Ну чё? Зашел там зелененьким? Как один человек. А ты? Ну ты у меня есть. А ты можешь бегать? Пожалуйста, только не вични, FPS, пожалуйста, не кончайся. Смотри, я тебе проведу тебе экскурсию. Здесь качалка. Ой. Пожалуйста, лобби, не кончайся. Артём, тебе проводить экскурсию? Лететь? Лететь не можешь? Да, вот здесь домики. Чё, все? Они торгуют. Там посмотри, чем они торгуют. Можешь посмотреть. В сундуке лежит бронька алмазная. Здесь покупки можешь покупать у них. Вот пошел. Ёкалось это. Короче, смотри, я сейчас поднимусь на самый верх этой карты на выживание. Слышь? Да, там наверху есть карта на выживание. Я же тебе говорил. Ну да, это надо по лестнице. Все, короче, я поднялся. Давай ТП ко мне. Нет, ТП, просто ТП. ТП, вот пиши ТП и мой ник. Ой, ты упал? Так, нет. Ты упал. Чё? Ты чё, ты кал написал? Как мне принять-то? Как эти приму? Я тебе никак не приму. Телепортирование самого должно телепортировать. Вот, это карта. Чё ты там встал? А ты тут уже стоишь. Нет. Короче, чумось, поднимайся. Поднимайся. Слышь?
Че наверху? У тебя башка вообще задом. Артём, ты по лестнице бежишь? Ну-ка, я к тебе пахнусь. ТП Азо. А ты наверху? Ты у меня наверху. Артём, ты у меня наверху. Ты у меня наверху. Ну-ка, походи. Вот эта карта. Там мы, смотри, что можем делать. Мы здесь можем с тобой порыбачить. Выживание? Ну ты геймод просто 0 пропиши. Переводы. Все, я прописал. Сейчас, подожди. Ой, я через нечаянно топах. Сейчас, подожди. Стой, подожди, я сейчас выйду. Так, Артём не... Ну ладно, весь ход. Сейчас, подожди. Сейчас, подожди. Кстати, вот, смотри. Вот он. Сейчас, подожди. Геймон, подожди, я сейчас выйду. Все, я тебе вроде выдал. Выдал? Все, Геймод 0. Все. Артём, что ты сделал? Ты взял, поломал. Землю поломал. Не через заделывать. Все, короче. Ай? Ломал. Ты где, кстати? Вот ты. И если что, мы его будем садить. Слышь? Потом его надо посадить. А может 300? Пока что 300. Артём, тут я, кстати, яйца это добыл, смотри. 15 яиц, прикинь. Я пошел, короче, вниз, там яйца все лежат, Артём. Я пошел вниз пока. И тут пока дерево нам добывай. Я пока пошел в городок. Ладно? Ну чё, как тебе карта? Точно? Чё? Угу. О, а где ты корова? Блин, а как мне, Артём, подняться потом? Ай. Ага. Блин, идите носатый. Я просто уже, блин, да носатый тупоголовый. Ай? Ты этим что, зрителем? Ты что, уже начал видео? Еще одно видео, да, записывать? Одно только? С Артём у тебя сейчас тоже... хотя... Сейчас, подожди. Так, все, ты это пахнешь. Зачем ты прямо тут делаешь? А это что-то